Россияне восхваляют свои танки Т-90М «Прорыв» и Т-14 «Армата», заявляя, что лучших в мире просто нет. Но как и со второй армией мира, все это только пустые слова. Россияне с начала полномасштабной войны потеряли уже почти 7 тысяч танков. Дошло до того, что с хранения снимается то, что уже давно должно было быть утилизировано. А вот свою гордость, самый современный танк Т-14 «Армата», оккупанты выпускать боятся. Говорят, слишком дорогой. Но это мелочи по сравнению с настоящими проблемами танка, о которых захватчики тактично молчат, чтобы не позориться. У него большие проблемы с защитой. Его комплекс активной защиты «Афганит», он не работает, он не рабочий. Он не защищает полноценно танк. У танка чрезмерно большой профиль, и это делает его легкой мишенью. У танка большие проблемы с трансмиссией и проходимостью. И это только малая часть проблем «Арматы». И пока россияне кричат со всех утюгов, что их танки самые лучшие, тяжелая техника на вооружении Украины показывает, кто на самом деле хозяин на поле боя. На самом деле на поле боя нет старых танков, есть проверенные временем. И лучше всего под это описание подходит советский танк Т-64. Но советский он только на бумагах. Его разработкой занималось Харьковское конструкторское бюро. Работы начались еще в далеком 1951 году. На вооружение он же стал в 1967 году. Ну а после распада СССР Украина выбрала именно танк Т-64 основной боевой машиной. Харьковское конструкторское бюро подарило Т-64 115-мм гладкоствольную пушку Д-68 и боекомплект с 40 выстрелами. Систему управления огнем с оптическим стабилизированным прицелом-дальномером. Кроме этого, украинские разработчики первыми в мире установили на танк полноценный автомат заряжания на 30 выстрелов. Новинкой для Советского Союза была и комбинированная броня, которую также установили украинцы. За время своего существования танк получил немало модификаций. Лишь в независимой Украине Т-64 модифицировали минимум 7 раз. Разработчики улучшали броню, ставили новую оптику, систему управления огнем и другое. Т-64БМ-2 «Булат» получил, к примеру, динамическую защиту дуплет и улучшенный двигатель. И хоть танк в силу своего возраста имеет недостатки, например, цифровой системой управления огнем машину так и не оснастили, однако есть то, в чем он превосходит даже новые западные танки. Одним из самых лучших танков на сегодняшний день по показателям проходимости является танк Т-64. И хоть Т-64 имел ряд преимуществ, украинские конструкторы понимали, что страна нуждается в танке, который не будет уступать западным образцам. Им стал «Оплот» – гордость украинского танкостроения. «Оплот» был по тем нововведениям, по тем характеристикам, которые в него закладывались, по состоянию на начало 2000-х годов, одним из лучших танков в мире. И, в принципе, этот танк был ровней, а в чем-то даже превосходил западные образцы, но при этом был на голову выше абсолютно всех российских вариантов, советско-российских, назовем так, Т-72, Т-80, Т-90. Однако тут важно разграничить. Первым в конце 90-х годов украинские разработчики представили Т-84 «Оплот». А мы поговорим о том, который стал на вооружение украинской армии в 2009 году, а именно БМ «Оплот».
Это была глобальная модернизация танка, и он сразу полюбился как украинцам, так и иностранному заказчику. Больше всего повезло Таиланду, ведь пока украинская армия могла похвастаться одной-двумя тяжелыми машинами, почти 50 оплотов поехало в Азию. Дело в том, что украинское вооружение выиграло тендер, победив российский Т-90 и немецкий «Леопард-2». В 2014 году разработчики оплота столкнулись с трудностями. Определенные детали танка были российскими, и им пришлось искать замену. А в 2018 году оплот начали усовершенствовать с учетом военного опыта на Донбассе. Так чем же так хорош украинский танк? Оплот хоть и является, грубо говоря, эволюцией советских предков, однако его характеристики доказывают, что таких танков еще на Западе поискать нужно. Украинский БМ получил, в частности, цифровую систему управления огнем и систему автоматической зарядки. Благодаря последней экипаж составляет 3, а не 4 человека. Кроме этого, ведение огня достаточно быстрое – 8 выстрелов в минуту. Огневая мощь танка состоит из 125-миллиметровой гладкоствольной пушки, спаренного и зенитного пулемета. Однако изюминка украинского вооружения даже не в этом. Одной из самых важных особенностей оплота является его броня. Пробить ее практически нереально. Реализована одна из лучших концепций динамической защиты. Размещение по самой башне, размещение динамической защиты по самому танку, по самому его корпусу, верхняя деталь, верхняя лобовая деталь, нижняя лобовая деталь и так далее. То есть максимально защищенный и с использованием определенных углов наклона динамической защиты, которая позволяет снизить поражающий эффект от средств поражения. Броня – это то, чем известны на Западе. Самое важное для них – это защитить свой экипаж. И в следующих танках, о которых мы расскажем, броня одна из лучших в мире. Западные танки, они отличаются и высоким показателем защищенности экипажа. Высокий уровень бронирования и минимизация наличия уязвимых зон позволяют максимально обезопасить танк от пробития в уязвимую зону тем или иным средством поражения. Наш ТОП просто не мог быть полным без немецкого танка «Леопард». Это тот танк, который на украинском поле боя оказался просто незаменим. Одним из наиболее таких эффективных в своем функционале оказался «Леопард-2». Причем не вариант А4, а начиная «Леопард-2», А6, «Леопард-2», А5. Немецкий «Зверь» был первым танком, изготовленным после Второй мировой войны. Работа над ним началась в 50-х годах, а на вооружение он стал в 1965-м. «Леопард» по праву считается одним из лучших в своем классе. Как доказательство, немец стоит на вооружении 12 стран мира. Все это благодаря тому, что танк сочетает в себе основные компоненты эффективности на поле боя. Тут и огневые мощности 120-миллиметровой пушки, и высокий уровень защиты, и маневренность, и отличная система управления огнем. Конечно, как и любое вооружение, для того, чтобы на него был спрос, танк нужно постоянно улучшать. И «Леопард» – это именно тот танк, который не стоит на месте. Благодаря разработчикам все эти 4 компонента, которые мы назвали ранее, только улучшались. И если мы говорим о востребованности, то как тут не вспомнить танк, о котором просто-таки мечтают чуть ли не все страны мира. Речь о американском «Абрамс». Его история началась в 70-х годах, а принят он на вооружении США в 1980-х.
Это танк, который уже прошел огонь, воду и медные трубы, доказав свою эффективность. Соединенные Штаты использовали «Абрамс» во всех военных операциях, начиная с 90-х годов. А их было немало. Танк прошел Ближний Восток, Иран, Афганистан и Йемен. Изюминка танка состоит в том, что «Абрамс» стал первым, у которого есть оснащение противотанковым снарядом с объединенным ураном. Благодаря этому боеприпас может повредить любую другую технику. Не стоит забывать и о том, что «Абрамс», как и все западное оружие, имеет очень мощную броню. Американец покрыт композитной броней из стали, керамики и кевлара, а также дополнительной защитой над ходовой, кормовой частями и топливными баками. Именно из-за своей мощной брони «Абрамс» считается одним из самых тяжелых танков. Его вес около 57 тонн. Однако первенство в весе все же за британским танком. «Челленджер» весит 64 тонны. При этом для британца разработаны дополнительные модули бронирования, которые увеличивают его вес уже до 75. И именно этот танк закрывает топ-5 танков на вооружении украинской армии. Отличная система управления огня, прекрасная, можно сказать, снайперская пушка 120-го калибра. Танк способен поражать 5-7 целей за минуту. Сама же пушка является нарезной и отлитой из стали. И именно пушку можно считать изюминкой «Челленджера». В ее боекомплект входит 52 снаряда. Тут тебе и бронебойные оперенные подкалиберные снаряды, и осколочно-фугасные. Кроме этого, есть уникальные бронебойно-фугасные снаряды. Они способны поразить цель на расстоянии до 8 километров, что чуть ли не в 2 раза больше подкалиберных боеприпасов. В мире есть еще много хороших танков и другого вооружения, которому бы украинские защитники точно нашли применение на поле боя. И мы надеемся, что уже скоро ВСУ получат еще больше качественного и эффективного оружия. И обо всем этом обязательно расскажем мы. А пока ставьте лайк этому видео, пишите в комментариях, о каком вооружении хотели бы услышать, а также подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски Арсенала.